Сериал Мистика в Майнкрафт Часты на 2 Ребята Я Трошечки заболел После прошлого раза То есть, После того, как Все жители пропали Я Все тут более-менее Обдивился Вроде бы Пока все нормально Ничего такого опасного не случалось Тай в принципе, бояться пока ничего. Я вообще. Это что такое? Это что такое? Алло? Это что? Это что за крест? Э! Это что за крест? В смысле? Это не смешно, ребята? Кстати, я туда заколотил, вот а это место там, где стоял тот тотем ихний. Стоп, стоп, стоп. Ребята, давайте уйдем от того места. Так, мы что? <coughs> Ой. Так. просто яркость упала. Ребята. А, а чем и дом так и весь старый вообще стал? То есть, если эти дома жителей, ну, еще более-менее, то чем и дом... Так и уже дряхлый. Я ему несколько сотен год уже. Ну, может, трошки шкома... мы... В смысле? А кого это появилось? Это дико шо? Или это... появилось еще давно тут? По-моему, это не было. И тут опять дидью написано. Не-не-не. Капец, тут все в Не-не-не. Все, мне это надоело. Я забираю все свои вещи. Так, все свои часы. И изумруды все сто раз. Инструменты все. Так, ну мотыгу я оставлю, наверное. Хотя нет, уже возьму. Еды сюда побольше возьму. Трошечки морковки, трошечки картошка, трошечки семян. Чтоб можно было... Начать зажигалку обязательно и одно ведро возьму. Все. Мне це надоело. Нужно куда-сматываться отсюда. Взять Я, ну, возьму куртку. Не, возьму компас и куртку. Да. На но одежду возьму. Запасну. Так, майку возьму вообще. Шоб о, на всякое застрял опять. Ну, паутину разрубать. А, кстати, паутину тоже можно забрать. С ней можно удочки сделать, да блин. Я из них сделаю удочки с этой паутины. Не-не-не. Мне это уже надоело. И опять там дидью написано. Но я пока не вмер, значит, что эти таблички, возможно, врут, и я не умру. Так. Кстати, из них тоже шерсть можно сделать из этих паутин. Поэтому, все, я отсюда отекаю. Все. Мне это надоело. Я, правда, не знаю, куда ты ребята. Кто знает, куда текать в таком случае, наверное, напишите в комментариях. Так, повяжу куда сюда туда, в сторону пляжа. Так, сегодня еще туманчик такой жесткий. Дальний. Так. Я даже не знаю, куда мне текать. В смысле? А где лодка? Тут же лодки всегда стояли. Слушайте, а мы же реально, эти жители меня просто затролили. И просто, ну, плыли на этих лодках. Да не. <coughs> а может не просто вышли из игры и просто мне тогда сказали, что якобы их не было. <coughs> Ой, ё-моё. Кто этот? Где? Да не, я, наверное, пойду туда, потому что у меня уже начинает потихоньку пугать. Ну, тут в горах буду, пожалуй, здесь выживать. Капец. Это ужас просто. Так, уже начинаются проблемы с голодом. Так. Заберусь, пожалуй, на горку. Я готов. Высоко сижу, далеко гляжу. И буду хоть бачить все сверху. Так, Сейчас я куда-нибудь повыше заберуся. О, блин. Так. Э -э... -та, главное, чтоб не повторилось, а как было у компота, что лучший друг Вова скинул с горы. Да не, у меня нет лучших друзей в Майнкрафте. Да тем более... Так, надо сюда взять трупы. Да тем более на этот кто? я ж тут с собой она не что по не должен так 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 ну это дуже страшно вообще ну блин холодная вода такая кстати он там сердце моря находится ну это даже не море это кесозеро просто так Ну, я пока не могу опять найти місто, де, де я тут залезть за копать, наверное, положу. Это, наверное, топор та буду так О, Обил сапается. Снова наверх. Так, Строюсь. Я надеюсь, я тут обживуся, потому что мне тут уже все надоело. Я там хорошо живу в Сити, но спасибо. Пока. Так. О, я вижу, что сюда краевый хороший. Это просто класс. А тут можно, кстати, поспуститься вот так трошечкой. Так, ладно. Тут очень классно. Все видно так? Ладно, сейчас я построю невеличку так узнаю. так Смотрите на выход. Чтоб батик зверху все. вс. Нет, вот он видео, там где я за жителями даюсь. Кстати, у меня полностью за... забагался, залагался, я в него зайти не могу. Я давно не могу сказать. Странно, что-нибудь животных не видно. Таке впечатление, будто бы я один в тюрьмире остался. никого тут вообще не Будто бы вот, только я и все. Все остальные просто исчезли. То, как будто бы, я знаете, в этих фильмах страшных, как будто бы все пропали и ты типа один должен выживать. Так главное, и света нема, как раз ровно как в тех фильмах. Света нема. Хм. Так, ладно, сейчас я не Так. Сейчас. Монетят. Так, до в Майнкрафте на выход, ребята. не надо. О, кстати, ставьте лайки. Потому что один лайк это один час быстрее до, домового выздоровления. Ну, чем с каждым лайком я все быстрее и быстрее выздоравливаю. Так, ладно. Сейчас будем из досок строить. Так, ладно. Побуду устроить где-нибудь вот тут. А так же мне на улочке предпомогали. Так. Потом вот так я сделаю на улочке оградку. Вот так. Так. Вот А так. И навес сейчас построю с калиточкой. Так, вот тут вот так зароблю проломчик. И всем пролом, и хай будет калиточка. Так, мне дерева трохи не хватает. Нужно добыть больше дерева. Кстати, тут появилось саженцев, оно сейчас дуже полезно. Так. Вот реально, я будто бы и дикая, и все, тут остался вообще не нравится. Все очень красно. Мне, мне вся атмосфера прям вообще не нравится. Вот реально, будто бы я просто один остался и все, без тут никого. Нет. Я будто никого и не существую. Я ошибался. Палки мне все-таки понадобятся, потому что мне куча заборев надо. Так, калиточка у нас, свиртка. Так. Так. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Так, опять дерева не хватает. А ё О, саженцы. Без них тут вообще не выжить. Потому что без дерева в Майнкрафте не выживешь. О, палки. <іху> да, <дя>, -мо, я ж кажу, ставьте лайки с каждым лайком. На мне все лучше. Так, ну це дуб. Кстати, дуб тоже хорошее дерево, но ну, я пожалуй. Так, ну не хочется, як то здоровые дерево рубать, а их вс вроде бы взрубал уже. Ладно. очень дуже страшно, ребята. О! Вы чули звук? Так. Страшно. Все дуже страшно. Так. Да. Значит, беру добываю. Не почулось ли я до сейчас жителя чую? Так, це утро. Так, ладно. Делаю еще один забор. Ой, блин! Я дико давлюсь. Короче, я пока это видео снимаю, как жители пропали. Мне просто страшно, я все время. Я он попутно давлюсь телевизор, и там давлюсь я супер Антошу, там страшно рожа выскочила, я, короче, всрался. Ладно. Значит, будем дальше строить. Шо, надо поставить досточку вот тут. Да блин, что же вот так. Строите. Достаточно одну досочку поставить. Все, можно уже застроить. Так. Так. Вот like oh. это не надо нам вообще. Boy. Я чуть не грохнулся вниз Так. Так. Значит, что там строим? Ось это, ось так, ось так, ось так, ось так, так, ось так. Так. Вот так. Все вроде бы я достроился. Можно еще, знаете, как сделать? Можно взять, вот э, тут, а, короче, сделать еще одну, еще одну, как его, калиточку, еще одну, хвилку. А что мне не хватает на хвилку? Ага, она уже на дешево, так сказать. Хе -хе. Так, и залазу, значит, в свою каютку. Кстати, тоже да? хорошая. Можно куда-нибудь и сюда так сделать выход. А потом оттуда построить. Невылочкой такая. <гум> <гум> На волочке его а, построю. Такой мостик. На это. Для наблюдения. За. Блин, ровно одной доски не хватило. А ну, может, у меня там где-то завалялась доска еще. Не нужно. Не, хм, Не, походу. Так, надо сундуки Буду заработать я вот правда не знаю, как я зимой там буду сидеть следующий. Конечно, ця зима уже заканчивается, уже весна настала, но все равно, как я буду следующей зимой вызывать, там я не знаю. Там же ледник будет у меня в таком домике импровизированном Капец, саженцов, я уже даже не знаю, куда их тыкать. <coughs> вот тут научить бегать, еще будущего. Капец. Надо покушать, да. Ну, сейчас я захотел, надо попыть еще. Все. Так. Досочки. Одной просто не хватило. Одной досточки. Ой, ну сейчас где-нибудь что-нибудь добуду. Можно будет, знаете, я сейчас сходил туда. Украду. Украду тут так, а шо? А шо мы, мы ничего мы не сделаем. Мы сделаем вот так. И сделаем вот так. И все. Никто ничего не делает. Никто ничего не делает. Дерево таким и было. Просто на уступчику росло. И все. Ха -ха. Так. Ну все. Не просто на одну доску хватило. Даже четыре. Так. Все все потом, в дальнейшем. мне бы еще камня добудут ну ладно Фух. такой видок хороший из-за тумана правда ничего не видно я только он бачу выход и все не ну хорошая мы такая хорошая хорошо обустроился а кто тоже так считает ставьте лайк ладно И обязательно подпишусь. Так. Сейчас я пойду. значит, э, буду то, наверное, буду уже выключаться, бо уже я долго как не записываю. Не, ну реально, это страшно. Я прям, ну, вся мистика. О, а, ё моё! А, наверное, показалось. Ё моё! Ё-моё! За кто опять рот? Фу! За кто орал? Ё-моё! За кто орал? Фу! Что это было? Это очень страшно было. Так, да то поближе камень надо найти. А можно просто, наверное, покопать шахту. Кто запрещал? Никто Просто выкопать шахту сейчас такой импровизированный шаг. Вот такой. Так. Да, так, так. Значит, добываем камень. Добываем камень. Ну, пока все землю добываем. И камень тоже сейчас добываем. О, прям на груду гравия попал. Ну, очень прелестно. Чуть... Очень... Прелестно, чудесно просто. Сейчас добуду из камешек, який тут есть. забью себе печку. Печку. Мне только на печку добыть. Ну и все, и на новые инструменты, если что. Такая шахточка буду. Так, а топить печку я дровами буду, наверное. Кстати, мне нужен... Грязный <coughs> уголь для факелов. Сейчас если сюда с вырасту, спалю печки. в печке. Мало хто знає, але ну, можна даже саженці в печці топити, але вони швидко прогорають, правда? Так, ну у мене є зажигалка, но ему с можна ней можно просто костер але но... це не дуже хорошая ідея, мабуть. Так, може я десь кроватку собі ще поставлю. Ну, якщо кроватку, то тоді, наверное, ось сюда поставлю куда печечку. потом мы сюда может кровать в дальнейшем поставлю, если и сделаю. Кстати, у меня может хватать шерсти на кровать, ну. Получится у меня шерсть? Не, мне меня только на две шерсти хватает. Ммм, еще трошечкой и нитка, нет. Мне буквально одной ниточки не хватает, надо до сих найти. вдруг hmm. я там без профука. Не, я не хочу уже вылетаться. Лучше, <съ>... лучше, наверное, на земле. Или пить или, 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 или Да не, наверное, на воду. Лучше уж как-нибудь так обидуся. Можешь что-то типа коврика заработать. Так, надо сейчас до воду буду получать. Ну, в целом я разберусь, наверное, в следующей серии. Ну, а кому понравилась эта серия, ставьте лайк, нажимайте на колокольчик, подписывайтесь. И пока-пока, наверное. Эх. Звездная пыль на сапогах, мягкое кресло, клятчатых лет на нажатый вовремя урок, в солнечный день восхитительно.